Стекло, кнопка. Там даже телевизор есть. Ванну можно сделать из железного блока. Вау. Даже стул, радио, монитор температуры. Стиральную машину можно сделать. Даже можно голову коровы сделать. Она коричневая шерсть, кожа коровы и красный пыль. Та-да! Там на то... Люстра? Как люстра делать? А шерсть, нить... Как лампочка делать? Стеклянный... Надо стекло. И это ужасно. Почему стекла нет? Я натуральный блондин. Я такой один. И мне хорошо, что он на меня смотрит как на дурака. Натуральный блондин. Он есть такой один. Он с Мартином и Мартином гуляет по улочке. Натуральный блондин. Вот один. Ты знаешь, что ты натурал? Не, натурал. Ура! Я его прошел. Пошли в май. Крафт. Лол, я с первой попытки прошел. Натурального блондина, видишь? Я тебе помог. Все, пошли. Ой. Так, сколько интересного я попыток в него просрал? 78. Я угадал? Нет. Натуральный блондин. И Мартин снимает. Заодно. Алло. Алло. Такие звуки, как будто ты выключаешь микрофон. Фу, у меня рука пахнет как какашки. Это тут не так.